Всем привет, дорогие друзья! С вами снова я, Pixel Pro. Сегодня снимаю видосик из отпуска, да, из своего домика, из своего отельчика. Так, смотрите. Это такой прудик, тут оно в море выходит, этот пруд, смотрите. Гуси что-то делают. И, короче, что я хотел сказать, вот этот прудик, он был... Это даже не пруд, а речка. Ну, такая маленькая речка. Тут была вода чистая, но тут перекрыли, вот видите. Гуси, как эти, перелетели как-то. И все. А я не понимаю, как они могли перелететь. Ну, вот, не знаю, там что-то кто-то орёт в другом доме. Я обожрался. Во, видите? Что там? Тут гусь. Я уже сказал, что тут гусь. Ну, вон домик, я потом покажу. Короче, когда я дойду до моря, я включу запись. Потому что на море интереснее всего, знаете, какая там вода теплющая. Ну, короче, я включаю запись, когда мы приходим, ну, я прихожу лично на море. Видите, тут галька какая огромная. Во, видите? Это лягушки. Я в штаны сру. Во, лягушки, вы где? Вон там где-то они. Знаете, какая тут жара. Ой, тут дерево аж засохло. Ну, тут грязно, там гуси опять. Короче, тут жара просто неимоверная. Не то, что там... Ну, короче, не то, что... Короче, я потом скажу, где я нахожусь, когда я уже буду на море. Там еще курицы какие-то. Курицы. Кролик вон. Кто не знал. И на этом, наверное, все. Я включаю запись, когда будет море. Ребята, мы еще не доехали до водопада, но очень много раз сегодня буду включать камеру, потому что просто офигенный вид на этой горе. Просто топчик. Просто топ. Офигенно. Давайте я вам еще сейчас покажу, что там где-то либо за той горой, где-то там монастырь, там Афон уже. И я на него сегодня не поеду, но это без разницы. Короче, просто топ вид. УАЗик какой-то у нас тут, мы на нем едем. И это первый мой видосик, на котором я провожу время со своим лицом. Офигенный вид просто. Где-то вон там мы ехали, вот так вот туда заехали, потом вот туда, там спускаемся, потом вот так туда, потом вон по той горе, потом вниз, и там уже будет водопад, наверное. Ну, просто топ вид. О. Ну, короче, я тоже включу камеру, когда, короче, мы уже приедем до водопада или до чего-нибудь еще. Всем привет, дорогие друзья, с вами снова я, Pixel Pro. Сегодня, даже не сегодня, просто продолжаю, включил камеру, короче, это вам не море, но я забыл водопад снять, забыл достать тельчик свой. Ладно, ну это речка же, но тут рыбы не водятся, вот удочки, вот мангальчик, там шашлычки. И завтра видео выйдет по Бравл Старс. С другом моим, с моим братаном Гриф Бро, а может и Ренестиком Дегом. Я не знаю. Может вообще с Флэппи. Флэппи это мой друг, да. Это Саи, я с ним по Дискорду разговаривал. Челик крутой. И с ним видосик хотим тоже записать. Ну, короче. Попрошу у него, чтобы записали совместно с ним.
И на этом, наверное, все. Ссылочка будет в описании на всех троих. Всем удачи. Короче, напишите, какое приветствие делать и прощание. Всем пока.